ставленник российского диктатора Владимира Путина в Грозном Рамзан Кадыров назначил своего 17-летнего сына Адама куратором МВД по Чеченской Республике, передает Диалог со ссылкой на СМИ РФ. Подчеркивается, что отныне все полицейские Чечни подчиняются несовершеннолетнему Адаму Кадырову, подростку, не имевшему до этого реального опыта работы в МВД, но при этом увешанному медалями и орденами буквально с головы до ног. Как пишут в МВД Чеченской Республики РФ, Кадыров-младший сразу после вступления в должность куратора представил руководителя оперативно-розыскной части собственной безопасности МВД, а также провел ряд награждений нескольких сотрудников полиции. Адам Кадыров получил широкую известность еще в 15-летнем возрасте. Его, вопреки всем нормам закона, допустили в СИЗО города Грозного к Никите Журавелю, который сжег Коран, и позволили того избить. Несмотря на возмущение общественности, Кадырова-младшего и тех, кто его допустил к подследственному, не только не наказали, но и наградили званием Герой Чеченской Республики. Позже Адама Кадырова назначили начальником отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики, то есть его отца Рамзана Кадырова.